Ну, в общем, разобрали мы мотор EJ20 турбовый. И причина стука, ну, скорее всего, это шатун. Потому что выработка на вкладышах идет эллипсом. То есть вот так вот. Вот этот вкладыш более равномерно выработка. Ну и то это что-то нехорошее, потому что те два вкладыша просто идеальные. Ну, за 5 часов работы двигателя. Так, сейчас выработка вроде равномерна. А на этом сверху и снизу. То есть он, скорее всего, и стучал. Теперь везем вкладыш на промерку. Ну и колено, скорее всего, тоже. Вот такая проблема.